Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости, подписчики. Всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней цыпочки звучит так. О чем срочно вам важно знать прямо здесь и прямо сейчас? Загадайте, пожалуйста, на себя, так и спросите, о чем срочно мне нужно знать. Я надеюсь, вы все настроились. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Все высшие силы моими руками. То, что сейчас скрыто, надо слышать и узнать. Так, мои хорошие, идет какое-то извещение. Извещение, письмо, звоночек. Какая-то информация придет. Информация очень важная для вас и для вашего будущего. Обращайте внимание на все, что будет к вам приходить. Будь то люди, будь то звонки, будь то сообщения, будь то электронные письма. Что-то прям для вас, для вашего будущего важного. Не пропустите. Не пропустите и не упустите момент. Вот, важно будет не упустить момент. Как только вам что-то одобрили, как только вы получили согласие, либо какое-то предложение, вы должны его максимально быстро реализовать. Потому что шанс может быть упущен. Что бы так ни произошло, быстрота реакции вам поможет на то, чтобы не упустить, действительно что-то важное. Это вообще, знаете, как идет для вас и для вашего будущего. Для будущего вашей семьи, ваших детей. Не упустите возможность, не упустите. Это очень важно. Дальше, мои хорошие. Здесь у меня два человечка попытаются что-то вместе сделать. Это вы и ваш партнер, либо кто-то из ваших близких, друзья, может быть, да? Какое-то дело идет. Дело, где один будет тащить, а другой будет толкать. В принципе, вы сами как-то на себя очень много возьмете, а вот вашему, например, партнеру, да, ничего не останется, как пытаться каким-то образом пристроиться и вам помогать. Не берите на себя больше, чем сможете выдержать. Не надо надрываться. Я понимаю, что вы очень сильный человек, я понимаю, что вы знаете, как правильно, что именно вы, как локомотивчик получается, да? Но переусердствовать не надо. Научитесь доверять, научитесь делегировать полномочия. Если вы сомневаетесь в способностях вашего партнера, будь то физические способности, либо умственные, что тут скрывать, все люди разные, тогда дайте очень детальную инструкцию. Прям что делать, пошагово, да? Сделал это, приступай к этому, и так дальше. Но прям все на себе тащить, оно того не стоит. Вы надорветесь, вы устанете, у кого-то прям на здоровье может отразиться. А дальше что? Только лишь сожаление, да, зачем мне это все нужно было? Я сейчас пострадала, сижу, теперь мучаюсь. Доверяйте, доверяя, проверяйте. И, конечно же, старайтесь давать инструкции, давайте туториал, да, что нужно делать, как нужно делать, чтобы человечек понимал, чтобы мог действительно вам помочь, чтобы вы поровну разделили, хотя бы поровну, да, чтобы вы не надорвались. А дальше, мои хорошие, здесь кто-то вам будет что-то навязывать какую-то покупку, может быть, какое-то приобретение, либо уговаривать вас куда-то вложиться, во что-то вложиться. Придет человек с такими горящими глазами и скажет: все, я теперь знаю, тебе расскажу, только ты мне доверься, только ты сделай так, как я прошу. Этот человек, он явно какой-то фанатик, причем недалекого ума. Здесь важно не реагировать на эмоцию, потому что действительно люди, которые такие возбужденные, которые действительно верят в то, что они говорят, они могут быть весьма убедительны. Пользуйтесь своим умом, пользуйтесь логикой, пользуйтесь своей интуицией, потому что человечек может вас подставить, подвести под монастырь, да, сам того не осознавая. Обманули его, он также может обмануть и вас. То есть развивайте свое критическое мышление. Это в пользу, это на
на благо, это никому никогда не повредит. Так, еще здесь могут быть претензии к вам на работе, скорее всего, либо связанные с вашей работой, если вы что-то делаете сами для себя. Ну, больше, конечно, как работа. Работа, да, там начальник может предъявлять претензии, либо клиент, который там, к вам обращался за каким-то сервисом. То есть могут быть претензии. Претензии эти будут явно необоснованные. Здесь, знаете, как две беды. С одной стороны, настроение у человека, ну, такое, да, на взводе, а с другой стороны, какая-то идет агрессия. Агрессия, ну вот желание выплеснуть эту агрессию. Вот. Устраивать скандалы не стоит. Не стоит так жестко реагировать на те выпады, которые будут идти в вашу сторону. Здесь важно быть человеком спокойным, рассудительным. И если вдруг, да, так, ну, прям произойдет, что человек прям нападает, да, нужно, конечно же, реагировать, там, сообщать в правоохранительные органы. Либо, ну, скажем, там, человеку что-то не понравилось, да, чем-то недоволен, пожалуйста, обращайтесь в компетентные органы, да, там, по правам там, защиты потребителей, либо там суд пусть идет, да, вот так вот просто скажите, и все. То есть вступать там в полемику, там, ругаться, друг друга там, обзывать и прочее, прочее, это ни к чему. Вы рискуете ввязаться в этот спор, там вы потеряете кучу энергии, потеряете время, будет потом разбитое состояние. Ну, как следствие, да, то есть ничего хорошего из этого не выйдет. Вот, будьте поаккуратнее. То есть люди всякие, время сейчас сложное, ну, не умеют справляться со своими эмоциями, да, и пытаются их выбрасывать на всех вокруг. Да, кого найдут, на тех и выбрасывают. Дальше, мои хорошие, кто у меня в паре, в браке? Здесь ваш партнер вас чем-то порадует. Порадует незначительно, но тем не менее будет стараться. Возможно, что на этот подарок человек либо потратит там последние средства, либо подарок будет не того качества, как бы сомнительного качества, да. Вот. Не спешите ругать, не спешите. Конечно же, нужно указать на ошибки, конечно же, нужно сказать, что да, ты молодец, огромное спасибо, что помнишь обо мне, что хотел меня порадовать, но не стоило тратить все свои там сбережения, все, что там у тебя, всю наличность, которая у тебя присутствует в кошельке, да, тратить на этот подарок, потому что нам, извините, завтра не за что будет кушать купить, либо там оплатить наши счета. И то же самое, если не надлежащего качества, то есть укажите вот подробно, что не так, как проверять, на что нужно смотреть. То есть здесь должен быть урок, то есть вы должны человека научить, как правильно, но при этом не забудьте похвалить, чтобы не перебить вот это желание и рвение совершать для вас какие-то подарки, какие-то для вас сюрпризы делать. Вот это будет важно. Кстати, хочу предупредить, вот у кого-то мужчина будет отпрашиваться, ну, скажем так, какой-то предлог найдет, там, с друзьями, футбол, там, кому-то помочь и прочее, прочее. Он будет обманывать. Там явно замышляется какая-то пьянка-гулянка, ему очень хочется туда попасть, но он знает, что вы не отпустите. По крайней мере, там скандальчики ему устроите. Поэтому мужчинка будет проявлять всю свою там изобретательность и смекалку для того, чтобы вас там уговорить на более-менее там какую-то безобидную там поездку, да, либо какой-то поход. Будьте внимательны, девчонки. Особенно если накануне мужчина получил там зарплату, да, либо какие-то денежки ему перепали. Может все потратить, может даже там потерять какие-то вещи. В лучшем случае приползет, в худшем притащит. Да? Вот чтобы этого не произошло, чтобы этого не случилось, будьте внимательны. И если нужно будет применить какие-то санкции, блокирующие этого человека, не стесняйтесь, применяйте. Это будет во благо вам, вашей семье и, конечно же, вашему мужчине. Что-то он там надумал. Хочет вот именно каких-то развлечений, какого-то вот, ну, куража, да, который ни к чему хорошему не приведет. Конечно же, нужно отдыхать, и, конечно же, нужно расслабляться, но не такой ценой и не в таком формате. Вот то, что мужчина задумал, это плохо. Это плохо. Да даже вот сам подход, да, что вот я там от жены скрою, я ей все не расскажу, сам пойду там как хрюшка наквашусь и
и будет мне счастье. Не будет, не будет. Там идут потери из-за этого. Мало того, он еще может там повредить себе, да, какое-то членовредительство может даже произойти. Не дай бог, девчонки, не дай бог. Вот в данном случае, не знаю, хотите дома его закройте на замок, да, чтобы он не смог пойти на вот эти вот все гулянки. Так, дальше, мои хорошие. Здесь для тех, кто в паре, да, тоже отношения пары, будьте внимательны, потому что за вашим мужчиной какая-то худосочная лисица уже ходит, там присматривается, принюхивается и целится на вашего мужчину. То есть женщина худая, очень худая, даже я бы сказала, какого-то анорексичного телосложения. Мужчина ваш понравился, может быть коллега на работе, может быть там, ну, какая-нибудь там знакомая, да. Будьте повнимательнее, если видите какие-то поползновения этой лисицы в сторону вашего мужчины, вот тут можно не стесняться. Вот тут можно в грубой форме объяснить этой дамочке, да, что мужчина этот занят, и иди виляй своим облезлым хвостом где-нибудь там в другом месте. Да, и мужчине тоже пригрозите, чтобы он был менее галантным. Это не вредно, это неплохо, наоборот. Это подчеркивает то, что он в статусе, да, мужчина не свободный и уважает вас, свою женщину. Вот, поэтому не стесняться. Вот тут вам песок говорит давай, потому что с правой стороны у нас выходит, то есть борись за свое. Если вот здесь у нас конфликт был, да, на левой стороне здесь не стоит, а в правой стороне можно и даже нужно. То есть как бы так отбрить эту дамочку. Так, еще. У кого-то может быть ситуация, что придет к вам человечек и будет что-то просить, причем, знаете, там плакаться, говорить, вот, у меня нету, а мне так надо, я без этой там вещи пропадаю, там либо денег может попросить, либо какую-то вещь. Не давайте ни того, ни другого. Не давайте, потому что человек что-то нехорошее задумал. Что конкретно я не могу сказать, потому что песок не указал. Но то, что это будет нехорошо для вас в будущем, это точно. А знаете, даже вплоть до того, что вы там дадите, а человек потом выйдет и начнет говорить, она такая жадная, она там пожалела, дала мне там обноски, огрызки, там, либо там 3 копейки, да. То есть вам вот это доброе дело обернется каким-то вот неприятным моментом, да, какой-то неприятностью. Поэтому лучше нет. Откажите вот как и есть. Да, но нету. Вот нету и все. Я бы дала, но нету. Да, либо там скажите, что вообще заняты, дверь не открывайте. Вот это будет лучше. Так, еще дети. Выходят дети с какими-то секретиками. Что-то вот детки ваши задумали, чем-то они занимаются. Особенно если детки такие вот, ну там, 10 лет, там, 15 лет, что-то прячет от вас ребенок. Прячет, скрывает, не могу понять, что. То ли предмет какой-то, то ли, может быть, там в телефоне что-то там есть, запрещеночка какая-то. Вот тут не поленитесь, проверьте, посмотрите. Если что-то найдете, да, не надо кричать, не надо там санкции применять, просто поговорите. Поговорите вот, ну, по-дружески, да, и скажите, ну, мне неприятно, что мой ребенок вот от меня скрывает, там, либо занимается такими вещами, это плохо, это нехорошо. Такую лекцию прочитайте, но в рамках приличного, да, чтобы там не перегибать палку, там, без всяких там угроз и прочее. Ваш ребенок вас поймет. А вот если с агрессией, наоборот, скажет, этот дух противоречия, да, взыграет и еще больше начнет там что-то прятать от вас. Здесь именно нужно будет поговорить. Дальше, мои хорошие, Лилия вышла. Лилия выходит, говорит о том, что что-то исполнится. Какое-то желание, какая-то мечта, какая-то вот возможность. Да, чего хотели, чего ждали. Обязательно исполнится, даже не переживайте. Не отказывайтесь от своей мечты. То есть, может быть, не получается. Может быть, вы там думаете, ой, это не получается, нужно переменить желание, нужно поменять свою мечту. Не надо этого делать. Это получится, это исполнится. Да. Какие-то корректировочки пойдут, потому что у нас тут лилия с дырочкой выходит. Да, что-то пойдет, может быть, не совсем вот как вы себе там представили, какой-то план себе наметили, как-то вот с переменным успехом, но пойдет, исполнится, все нормально будет. Так, и еще хочу сказать, не жалейте денег на себя.
Не жалейте. Вот кто-то прям жалеет, там что-то может себе обновочку купить, может быть как-то там себя приукрасить, да, улучшить, может быть даже вот у вас мечта, да, что-то там попробовать, а вы смотрите и думаете, ой, ценник такой высокий, лучше не надо. Не жалейте на себя, вам нужны эндорфины, вам нужно вот это вот, знаете, счастье, радуга вам это нужна, вот удовольствие вам нужны. Иначе вот прям риск у кого-то на вот такой почве загнать себя вот в какой-то кризис нервной системы, когда вы там и в депрессию можете, не дай бог, впасть, и как-то вот и жизни будете не рады. Поэтому, мои хорошие, иногда надо себя баловать, иногда нужно себе позволять. Конечно, если есть на это возможность. Если нет, то придумайте себе какой-нибудь подарочек, себя обязательно порадуйте. Потому что я вижу, что вы как будто бы на грани стресса, либо какой-то даже, не дай бог, депрессии. Мои хорошие, положительные эмоции вам нужны. Постарайтесь себе устроить какой-нибудь релаксационный день. Походите, погуляйте. Есть возможность, там, ванну примите. Да, вот расслабиться надо. Не надо вот так вот 100% свой мозг задействовать, да, на то, чтобы там думать, боже, какая я несчастная, как у меня там что-то не получается, сколько у меня много проблем. Не загоняйте себя в такие углы, не надо этого делать. Позволяйте себе чуть больше, чем, например, позволяли до этого момента. Ищите положительные эмоции, вам они крайне необходимы. Развлекайте себя, давайте себе возможность отдыхать, давайте себе возможность вот именно продохнуть какую-то неприятность. Это очень важно. Так, и еще напоследок хочу сказать для людей, у которых не получается сейчас какое-то дело, либо какая-то дорога, вот не дается. Вроде как все делаете, вроде как стараетесь, вроде как уже вложились по полной в эту ситуацию, оно не идет. Не идет и все. Какие-то все время блоки, стопы, развороты, ограничения, что-то происходит. Послушайте, вам помогут, причем помогут люди, которых вы не знаете. Чем помогут, не скажу. Могут для вас что-то сделать, а могут вам подсказать, а могут вам вот какую-то хорошую там умную мысль дать. Поэтому не переживайте, у вас получится, у вас просто идет это решение через два моста. Два моста, то есть как два этапа, да, либо такая многоходовочка получится. Но вам должен кто-то сказать. Вот человечек выходит, который вам либо говорит, либо помогает, либо для вас что-то делает. Не переживайте, все будет, все вы делаете правильно. Время, возможно, такое сложное. Может быть, обстоятельства не позволяют вот прям исполниться. Хотя вы молодчинка. Я могу похвалить, вижу, какое вы усердие прилагаете, и высшие силы видят. Помогут. Пришлют вам человечка, который вот прям, какие-то недостающие, да, фрагменты человечек вам там закроет, да, все получится, все будет замечательно. Так, и, пожалуй, все. Мои хорошие, вот песок прям кричит. Еще раз хочу к вам обратиться. Жалейте себя, свою нервную систему и не допускайте стрессов и депрессии. Этого ни в коем случае делать нельзя. У вас жизнь только начинается, у вас прекрасные перспективы впереди. Зачем же вы себя так губите? Зачем же вы лишаете себя радости жизни? Понятно, что не всегда все получается, как задумал. И да, разные бывают ситуации и обстоятельства, но это же не конец, это не катастрофа и не фатум. Все можно пережить, все можно перетерпеть. Сегодня дождь, а завтра будет солнце. Сейчас ночь, но будет восход. Вот настраивайте себя на такой позитив. Берегите свои силы, берегите свою нервную систему. Все будет замечательно. Мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.